Всем привет! А, Сейчас хочу сделать обзор на такой ресурс, как Richbirds. Вот уже ровно год, как я на нем зарегистрирован. И хочу сразу сказать, сегодня я попытаюсь вывести какое-то энное количество средств, которые я за год заработал. Посмотрим мой баланс. Для покупок у меня 197 090 серебра. На вывод 24 721 431 серебро. Также сейчас проверим свой склад с яйцами. Это тот насос, с которого мы качаем, так сказать, деньги. Навряд ли нам, конечно, получится сегодня вывести какие-то деньги, потому что я до сих пор считаю, что это полнейший лохотрон. Да, именно лохотрон. Так как за целый год я вложил сюда ровно 100 рублей, пообщался с людьми, которые развивают эти проекты, узнал, как они работают. И если мы обратим внимание вот на этот уголок, здесь указано, сколько участников, сколько новых за сутки, сколько сейчас находится в сети, сколько выплачено за все время существования и каков резерв проекта. Это, конечно, впечатляющие цифры и суммы. Но, так как я знаю, все это можно накрутить просто в коде самой страницы. Особыми движками она не наделена. И, в принципе, здесь все меняется по воле автора сайта. Как он захочет, все так и будет. Ну, допустим, вот мы собрали все яйца, что-то у нас какое-то охрененное количество получилось. Начинал я с одной птицы зеленой, вот с этой вот, которая приносила... Сейчас посмотрим, сколько у нас... Ну вот как раз сейчас с продажей. Давай сейчас все продадим к херам. Такую вот какую-то... Теперь вот у меня давно не ходил сюда, месяца 2, наверное, но за предыдущие 10 месяцев я сумел купить, накопить себе большую ферму, грубо говоря, за год. По идее, я должен выносить отсюда теперь баснословные барыши. Вот. Сейчас посмотрим, что нам тут предлагает. Допустим, у нас вот теперь такая сумма на вывод: 29 455 957 серебра на вывод. 100 серебра — это 1 рубль, грубо говоря. Вот. Заказать выплату. Нажмем вот эти вот сервисы, которые помогают якобы вывести отсюда деньги. Ну, допустим, возьмем, без разницы, Киви кошелек. Вот. И что мы видим? На вашем счету 30 cash points. Это такая валюта внутренняя. Отдаетесь, ребята, для вывода. Заказать, проверить. Ваши последние 20 не выплачивают. Заказать выплату. Недостаточно кэшпоинтс для вывода указанной суммы. Сразу скажу, я вложил сюда 100 рублей. Просто для того, чтобы какие-то сервисы здесь работали, нужен какой-то вот своих средств. Ну и что мы видим? Допустим, заходим сюда. Ежедневный бонус. Получить бонус. Давайте получим бонус. Там, конечно, что-то дадут тут. Дали нам 55 серебра. С этими цифрами, конечно, 55 серебра как капля в море.
также меньше. Вот. Также тут присутствует недельная лотерея. Посмотрим, что это. Таблица призовых мест. Приза первого места. Вот. По завершению лотереи осталось. Покупка билетов. 0,1 кэшпоинтс. Что-то интересное такое. Я не знаю. Допустим, 10 билетов. Я среди час по качеству билетов. Ваше место среди участников является вашим ключом. Дать на ваш рейтинг среди участников, которые также купить билет, может быть всего один билет. Чем больше вы купили билетов, тем выше ваши шансы на победу. Лотереи билеты повышать. Ну, это вся обычная замануха. Ну, ладно, так, до завершения лотереи осталось 2 дня. Купим тогда еще 10 билетов. Кэшпоинт как-то до хера теперь. 30 соток. Ну, как мы видим, просто так мы отсюда ничего не сможем вывести. Никто вам не даст этого сделать. На этом сайте зарабатывает только тот, кто владеет этим сайтом. Это однозначно. Вот. Также вот я обратил внимание, здесь есть вот такой момент биржи серебра, потому что серебро здесь по ходу дела уже ничего не стоит. Вот. Биржа доступна всем участникам, которые пополнили баланс от 1000 рублей. Видимо, организаторам сайта минимальных вложений по 100 рублей уже мало, да и не вкладывается, видимо, никто. Поэтому лимитировали биржу до 1000 рублей. Вот. Что еще здесь есть? Опять же, мои рефералы. Это привлеченные с вашей помощью люди, якобы за которые вы получаете деньги. Как деньги? Именно вот условную валюту самого проекта. Также, что мы видим? Купить птиц. Опять же, вернусь к тому, да, начинал я вот с одной такой вот зеленой штучки, которая приносила, зеленой птички, которая приносила 100 яиц в час, потом больше. В итоге вот у меня сейчас за год накопилось 56 самых дорогих птичек. Вот. Мы можем все 29 миллионов потратить на нее. Насколько нам хватит. И опять тупо зарабатывать электронные циферки, которые ничего нам, скорее всего, не дадут. Недостаточно серебра для покупки. Ладно, я 40 пытался купить. Давайте попробуем 20. Недостаточно. Вот, ясно. Ну, давайте пополним баланс для покупок. Админ. Чтобы пополнить баланс, нам надо зайти в обменник. Ну, давайте напишем 25 миллионов. Отдать произведем. Осталось 4 миллиона с половиной. Например, просто олигархом скоро стану. Если буду... Так, ну 30 миллионов. 30 миллионов. 10% не добавят. Недостаточно. На 40. На 20. Считать, сколько им надо. Успешно купили. Давайте еще 20. 4. 24.
Все опять успешно. У нас 10 миллионов для покупок осталось. 100 штук. 500 серебра в час. Я думаю, я очень быстро окуплю ту сумму, потраченную на этих птичек. Еще 20 попробуем купить. И опять же успешно. Ну все, вот. Чуть меньше полмиллиона осталось. Вышли яиц. Нет, серебра. Вот. Всеми удобными способами пытаются задержать выплаты вам здесь. Никто вам реальному кэш, который вы потратили, не отдаст, естественно. Вот. Накопительный банк. Посмотрим. Накопительный банк — это уникальная возможность получить дополнительный бонус при пополнении от 200 рублей. Видите, ресурс с каждым любым способом пытается заставить вас пополнить баланс. Ага. Вот. Текущий банк 141 рубль. В любом игре вы заработаете призовой фонд при получении баланса. Вложите деньги, получите деньги. Типа того. Получится у вас. Так. Вот есть еще здесь игровая зона. Процент выигрышей здесь просто интересно. Просто его нет. Вы не выигрываете ничего. Давайте поиграем во что. Конфликт, не знаю, что такое. Ну, камикадзе какой-то. Давайте в камикадзе сыграем. Бабла у нас дохерища, почему бы нет? Включите долю флешбэк. Разрешить. Кажется, на голову вашим героям падает 4 яйца. Чем выше, тем спокойнее. Победа, если в процессе игры потерялись, даже ставка начинает мало, конечно. Ну давайте 1000. Что надо делать? Также еще могу сказать, что вот это вот легко накручивается автор сайта, который очень хорошо его раскрутили, работает сервис больше 4 лет. Ничего хорошего пока что еще о людях, которые реально заработали на нем, кроме самих основателей, я еще не слышал. Я интересовался этим плотно. Так, что мы тут видим? Понятная какая-то игра. Так, мы сделали. Ничего у нас зависло. Хорошо. Давайте еще раз зайдем в данную зону. Выберем какую-нибудь. Ну давайте слот машины возьмем. Ничего не будем делать.
люди, которые играют сейчас. Я выигрываю, вот я что-то 14 тысяч, 14 и выиграл 14. Спасибо. Выигрыш 28. Пока ходим в минус. Ну, не страшно, не страшно. Таким вот образом пытаются нас развести. Можно вкладывать деньги для любителей слот-машин, ну, для любых азартных игр. Все равно здесь вы ничего не выиграете. Давайте что-нибудь игру попробуем. Вот, рулетка. Что нам предлагает рулетка? Получить один. Вы можете купить билеты на рулетку. Просто так в рулетку мы не поиграем. Нам нужно потратить бабки. Ясно. Дальше что мы видим? Игры на серебро. Ну, давайте колесо повторно. Она называется. Так, давайте. Лей. На полтос. Сумасшедший. Как-то так. Опять обновляется таблица участников. Реферальный бонус. Реферального бонуса у нас нету. Нет. Ну, итог. Какой могу сказать вам итог? Сайт и ресурс обманывает людей, пытается всеми способами вытащить из них деньги. Таблицы, конкурсы, все это только видимость, никаких бонусов, никаких выплат. Ресурс пытается уклониться от них, так как вот опять потому что я вложил 100 рублей, вывести могу только 30. Сами понимаете, 70% я дарю самому ресурсу. Зачем мне тогда вкладывать 100 рублей, чтобы получить из них 30, вернуть себе 30? Непонятно. И для чего нужны вообще вот эти репетиции, поинты и все такое. Ради развлечений можете воспользоваться, чтобы подняться с нуля до каких-то моих непонятных высот, никому не нужно. Купить себе миллион разных дорогих птиц, которые тоже никому не нужны. И просто, я не знаю, ну, по максимуму вы можете себя повеселить в игровой зоне, которая тоже не дает никаких доходов и настроена на то, чтобы вы проиграли свои деньги, а не выиграли. Вот, еще и камень на бумагу есть, круто. Ладно. На кэшпоинт. Игры на серебро. Кэшпоинт. У нас что-то было там, избираем. Давайте попробуем сыграть еще на кэшпоинт. Кэшпоинт. У нас там есть. У нас есть там вот было. Вот 28 кэшпоинт.
таком роде, в общем-то, я так понимаю. Взял 2,5. Ну, давай еще раз. Натягиваем вот сюда 2 десяточку крутанем. И еще десяточку. Ну вот таким образом мы теряем свои деньги на этом ресурсе. Не дает вот таким вот образом на 90% ресурс настроен обыграть вас. Серебро забирайте сколько хотите, а вот денежки наличные мы вам не отдадим. Вот так. Ну, давайте еще последний. Вот и все. Баланс кэшкоин закончился. Ну и, в принципе, мой такой скудный, но довольно-таки познавательный обзор тоже закончился. Поэтому, люди, не ищите легкой наживы в интернете, работайте, либо создавайте сами свои такие проекты, раскручивайте их и зарабатывайте на них деньги. Потому что таких, как вы, ищущие легкой наживы в интернете, очень много. И готовы потратить минимум, чтобы заработать миллионы, тоже много. И каждый, который, собрав группу таких людей, вы сами обогатитесь. Естественно, не разорив никого, никому не причинив вреда. А те люди, которые не могут и не хотят заниматься такими проектами, советую, не знаю, пойти на завод работать, потому что вот это вот все, это не заработок в интернете, с помощью него вы ничего не заработаете, кроме как потеряв 100 рублей в год. Ну ладно, не страшно, пачка сигарет. Всего доброго, на этом все. Подписывайтесь, ставьте лайки, ну и